Друзья, приветствую всех на своем канале. Сегодня поговорим об очень важной теме, о которой идут споры, пишут мне комментарии. А почему же русские должны знать бурятский язык в Республике Бурятия? Что я вам хочу сказать? Не только русские должны знать бурятский язык, но и другие народы, которые там проживают. А все почему? Потому что у нас есть Конституция, вот она, Республики Бурятия. И сегодня с помощью вот этих вот интересных книжек я вам буду рассказывать о том, почему русским и другим народам нужно, необходимо и вообще-то они должны знать бурятский язык на территории Республики Бурятия. Так вот, открываем эту интересную книжку, которая называется «Конституция Республики Бурятия». Открываем прямо первую статью, и вот что здесь написано. Республика Бурятия есть демократическое правовое государство, субъект Российской Федерации. Тут же мы с вами читаем пункт 2. Республика Бурятия имеет свою конституцию, законодательство, государственные символы, территорию, государственные языки, систему органов государственной власти и местное самоуправление. Вот. Вообще я рекомендую вам, конечно, прикупить эту книжку. Стоит она очень недорого. И тут же мы идем и читаем статью 67. Так. Вот, статья 67. Государственными языками Республики Бурятия являются бурятский и русский языки. Что это значит? То, что по идее я прихожу в любое учреждение, в магазин, хоть куда, в поликлинику, говорю на бурятском языке, и любой гражданин государства Республики Бурятия должен мне ответить на бурятском языке. И также документооборот. И все, получается, таблички, вообще все должно быть на двух языках, раз у нас так в Конституции записано. Но одно дело то, что написано в Конституции, в основном вообще-то документе нашего государства, которое является Республика Бурятия, и то, как мы исполняем эти законы. Потому что вот основная, да, как бы проблема, главная вообще проблема того, что россияне и русские в первую очередь не уважают закон своей страны. Просто его мы не исполняем. То есть, смотрите, друзья, по закону мы должны знать языки, но по факту мы их не знаем. А почему это произошло-то вообще? Еще были жалобы, да, то, что нет от русских комментаторов, нет учебников, нет нормальной программы. Друзья, у нас в Бурятском государственном университете закрыли просто бурятский факультет, где учили учителей бурятского языка. Чего вы хотите? Где у нас какая там на самом деле поддержка языка? То есть она не должна быть даже поддержка, мы его просто по закону должны просто изучать, раз он у нас является государственным и написан он в нашей Конституции, нашего государства вообще-то. Но по факту, видите, получается, Республика Бурятия не исполняет свои же законы, и граждане ее не возмущаются, ничего не делают для того, чтобы законы нашего государства, Республики Бурятия, исполнялись. И сегодня я получил очень хороший комментарий. Человек написал, что в 30-х годах весь наш бурятский народ обвинили в панмонголизме. То есть мы и так как бы монголы, да? Ну, то есть там связи с Японией, что-то такое. В общем, якобы какой-то панмонголизм, и поэтому наш язык начали с тех времен еще уничтожать, так сказать. И поэтому наш язык не развивается, потому что нет даже институтов нормальных, где бы изучали, развивали язык, учили учителей и так далее. Ну, то есть как, если наше государство, да, Республика Бурятия, не исполняет свои обязательства. Ладно, дальше идем. Хочу поговорить о важных вещах. Вот статья 11, да, я выписал. Читаем. Республика Бурятия. В Республике Бурятия написано: устанавливается верховенство закона,
органы государственной власти Республики Бурятия, органы местного самоуправления в Республике Бурятия, должностные лица, граждане и их объединения обязаны соблюдать Конституцию Российской Федерации. Представляете, мы все обязаны, но не исполняем ее. Федеральные конституционные законы, федеральные законы, Конституцию Республики Бурятия и законы Республики Бурятия. Так вот, граждане, должностные лица, органы местного самоуправления, почему вы не исполняете основной закон нашего государства, Республики Бурятия? Так, тут я еще выписал статью 17, Конституцию Российской Федерации уже, даже исправленная. В Российской Федерации признаются и гарантируются права и свободы человека и гражданина согласно общепризнанным принципам и нормам международного права в соответствии с настоящей Конституцией. Так, друзья, это я немножко вперед убежал, но тем не менее это все равно очень важная статья. Так, дальше идем. Статья 7. Мы к ней вернемся, к статье 17. Статья 7 Республики Бурятия. Так. Вот, мы о чем говорим, да? Смотрите, какой у нас сейчас режим складывается, да, авторитарный, можно сказать, тоталитарный. То есть нам запрещается свобода слова, оппозиционные разные движения, организации, СМИ запрещаются, нам запрещается выходить на улицы, вот всякие законы якобы о дискредитации армии и так далее. Давайте почитаем, что пишет нам Конституция, главный закон страны. Выше этого закона ничего быть не может. Статья 7 Республики Бурятия. Демократия в Республике Бурятия осуществляется на основе политического, экономического и идеологического многообразия, многопартийности и законности. Никакая идеология из этой идеологии не может устанавливаться в качестве государственной или обязательной. Понимаете, друзья? Так, тут же я написал статья 19 Российской Федерации. Открываем Конституцию РФ. Так, читаем. Статья 19 РФ. Это мы говорим о законе, да? Что-то я тут скачу. Все равны перед законом и судом, друзья. Мы все равны, но кто-то, получается, все равно у нас равнее. Кто-то может идти на третий срок, менять Конституцию, при этом до этого говорив, что не буду Конституцию менять, не пойду на третий срок, но все равно идет. И, друзья, вот в чем наша проблема-то? Мы, сами граждане, да, вот имеем вот эти в свободном доступе, продаются везде эти книжки, да, Конституции, не читаем их, не знаем и ничего не хотим делать, никак не хотим отстаивать права своего же государства. Главное для нас это права своего государства, Российской Федерации и другого государства, Республики Бурятия, потому что так написано в Конституции, это не я придумал. Так, дальше идем. Статья 29 Республики Бурятия. Что же она нам говорит, статья 29? Вот нам запрещают собираться на митинги. А почему? Сейчас мы узнаем. Граждане имеют право собираться мирно, без оружия, проводить собрания, митинги и демонстрации, шествия и пикетирования. Вот видите? Статья 29. Обязательно просто купите себе эти книги и читайте их каждый день. А что же нам говорит статья 31 Российской Федерации? Граждане Российской Федерации имеют право собираться мирно, без оружия, проводить собрания, митинги и демонстрации, шествия и пикетирования. То есть никакие КоАПы, никакие там дополнения, да, Кодекс об административных правонарушениях не имеют высшей силы над двумя конституциями. То есть вообще-то меня должны защищать полицейские от вот этих вот правонарушений, которые они сами же совершают. То есть этот КоАП, да, он не имеет никакой высшей силы над Конституцией. Как вы представляете себе? Вот Конституция главный закон, и есть какой-то КоАП. Как может быть КоАП выше Конституции, основного закона страны, который должны все соблюдать? То есть полицейские, вообще-то, когда нас задерживают, да, на митингах, превышают свои должностные полномочия, потому что они превышают, то есть они нарушают Конституцию Российской Федерации.
Вы как это себе представляете? Они должны, наоборот, когда вот эти вот СКОАПы принимались, должны были выйти на митинги, все полицейские, судьи, вот эти все следователи, и сказать: нет, это же Конституция, как так, все такое, да? И когда на третий срок, да, шел президент наш, то есть это же тоже они должны были сами в первую очередь встать в ряды этих митингующих и пойти. Но вот видите, друзья, что-то с нами-то не в порядке, потому что мы сами же не исполняем законы своей страны. Вообще вся страна тупо не исполняет законы своей страны, которые, ну, у нас все записано, Конституции-то есть. И смотрите, друзья, вот мне порой пишут: вот ты там либерду наслушался и так далее. Смотрите, у нас есть тут сейчас статья 29, да? Статья 27 РБ сперва почитаем. Что же гласит нам статья 27? Каждому гарантируется свобода мысли и слова. То есть никто не может меня там признать каким-то инагентом, еще каким-то человеком, там, судить меня за какую-то дискредитацию. Все это вообще чушь полная, потому что в Конституции Республики Бурятия и в Конституции Российской Федерации, статья 29, каждому гарантируется свобода мысли и слова. То есть по вот этим двум конституциям мне гарантируется полная свобода слова. И наоборот, полицейские в первую очередь должны следить, чтобы мне никто всякие там пакостные комментарии не писал, что там наслушался либерду, тебе кто-то тебе там платит, вот это вот весь этот бред, да? Они, наоборот, в первую очередь должны меня защищать, потому что они должны соблюдать Конституцию, ну и я ее должен соблюдать. Поэтому кто там мне что-то пишет, да, я еще вообще, по сути, согласно Конституции, вообще ни один закон не нарушил, потому что я имею право высказывать свою точку зрения, потому что мне гарантирует эта Конституция целых двух государств, Республики Бурятия и Российской Федерации. И также я, по идее, могу выходить на пикеты, на митинги, все это не запрещено, по сути, потому что есть конституции целых двух государств. А то, что мы с вами не исполняем, это наши проблемы. Почему все проблемы, да? Вот представьте себе, семья, да, муж, жена, дети. И есть же какие-то правила, да, внутренние, можно их даже прописать. И, допустим, представьте, вот муж, да, постоянно вам врет. И, как сказать, приводит любовницу к себе домой, занимается там непотребством, пьянствует, гуляет, бьет свою семью, но при этом все время говорит красивые какие-то речи о том, что у нас семья идеальная, все хорошо, у нас все нормально, это все соседи какие-то виноваты. То есть, друзья, представьте, вот какая женщина вытерпит такое отношение к себе от мужчины. Но мы почему-то в стране, вот это же все понимаем, по сути, что все, законы-то наши нарушаются. Но мы вот такие вот жертвы сидим все, ой, боимся всего. Мы сами все нарушаем. Кто виноват-то в итоге? Мы сами виноваты. Почему вот у нас вот президенты, цари становятся вот такими? И вся эта власть. Потому что мы сами такие, мы вот внутри вот. Это вот, к сожалению, крепостное право до сих пор осталось. Люди так и живут в крепостном праве. То есть вот то, что есть там царь, да, надо на него молиться и так далее. То есть все, что он не скажет, все правильно. Хотя у нас, по сути-то, вот статья 17, да, РФ сейчас, который я обещал вам вернуться. Сейчас. Минуточку. Статья 17. В Российской Федерации признаются и гарантируются права и свободы человека и гражданина согласно общепризнанным принципам и нормам международного права в соответствии с настоящей Конституцией. Так, это немножко не то, но это тоже важно, конечно. Так. В общем, я о том, что сейчас я, наверное, долго буду искать. Ну, то есть... Смотрите, согласно Конституции, да, сейчас я буду долго это искать. Вот, это же первая статья. Российская Федерация, Россия есть демократическое, федеративное, правовое государство с республиканской формой правления. Так вот, друзья, у нас демократическое государство вообще-то. Никто Конституцию, даже вот с изменениями, да, полностью-то не переписывал. То есть у нас нет такого, что у нас там какой-то царь или еще что-то, да.
То есть мы имеем право избирать других людей. Мы там являемся, согласно Конституции, многонациональный народ, главный, как сказать, ну, главной вообще властью в этой стране. Но в итоге мы же все понимаем, что эти законы-то не соблюдаются. Мы сами во всем этом виноваты. Потому что сами вот сидим, верим в эту пропаганду, которую по телеку нам говорят, что это все там иноагенты или еще что-то. Да кому какое дело до нашей страны на самом-то деле? Все сидят, развиваются у себя. Все эти сказки про то, что Запад хочет на нас напасть, все там выкачать, это все бред полный вообще. Кто на страну с ядерным оружием будет нападать? Какой идиот? Ни одна страна на нас не будет нападать. Все это вообще сказки полные, что кто-то нас хочет захватить. Нету такого. Хватит в это верить. Просто соблюдайте вот эти две книжки. В первую очередь, правоохранительные органы, пожалуйста, соблюдайте Конституцию Республики Бурятия и соблюдайте Конституцию Российской Федерации. Отстаивайте ее. Это ваша главная задача, по сути-то, конституционный строй охранять. А где вы отстаиваете конституционный строй, я не понимаю вообще. И граждане тоже. Хватит верить в эти все сказки. Соблюдайте Конституцию, основной закон. Будем жить нормально, как люди. И все. Вот все, что я хотел сказать об этой главной теме. Все наши проблемы от того, что мы не исполняем свои же законы, которые написали люди, мы их не исполняем. Поэтому все проблемы. Вот так.